сейчас. Пожалуйста, берегите друг друга. Хотите знать, почему люди становятся жертвами нападения кинозвезд? На меня со всего ходу налетает человек. Папа, передо мной Владимир Машков. И как кинобабушки превращаются Мне кажется, я знаю. в шоу на телеканале Мир. Главное не Я такой рисковый и дурной. Думай и богатей. Все на телеканале Мир. Никто стричься не хочет. Поберегись! Не видите? Рабочий класс работает. А ну-ка, Гришин, кепку снимай. Это еще зачем? Пока не помер, но скоро помрет. Все, Бизнес помрет. У дочки тебя. А такие, как ты, пора на лопатки ходить. Hush, little baby, don't say